Четыре дня украинцы отдыхали, в том числе и Николаевская область. Как для правоохранителей это были не выходные дни, как отработали, что происходило, как готовились? Согласно распоряжению начальника областного ОВД, личный состав органов и подразделений внутренних дел в области был переведен на усиленный вариант несения службы. Для нас это выходные дни отсутствовали. Мы работали в полную силу 12 часов в день. Собственно говоря, праздники, могу с уверенностью сказать, что праздники прошли нормально, без определенных эксцессов, без столкновений собственно уровень преступности не возрос, люди имели возможность отдыхать в местах массового отдыха граждан, при этом все, собственно пляжные зоны города, все парковые, лесопарковые полосы были перекрыты работниками милиции, общественный порядок нарушен не был. Были частично бытовые преступления, однако, в принципе, в пределах нормы находится криминогенная ситуация в городе. Впереди 9 мая, 8 мая. Как сейчас готовятся сотрудники милиции области и города Николаева к тому, что будет проходить массовые мероприятия? Но если у нас на 1 мая и на 2 мая были задействованы около 250 сотрудников милиции для несения службы по охране общественного порядка в городе, то на 8 и 9 мая, особенно на 9 мая в центре города будет задействовано около 500 сотрудников милиции, будут привлечены общественные формирования, Кроме того, нами будет однозначно взрывотехническая служба задействована на центральную площадь города для того, чтобы зарежимить территорию, для того, чтобы исключить возможность появления на этой территории, где будут проходить массовые празднества, взрывоопасных предметов. Кроме того, мы планируем, и мы об этом уже везде говорили, и еще хочу раз повториться, мы планируем использовать технику 4 металлодетекторных рамки, которые будут установлены на подходах к основной площади города, к площади Ленина и площади перед монументом 68 десантникам. Поэтому хотел бы обратиться ко всем гражданам города. Вы должны немножечко загодя прийти на площадь для того, чтобы принять участие в массовых мероприятиях, поскольку будет режимные мероприятия осуществляться, проход через рамку исключает пронос на территорию, где будет проходить мероприятие, ношение при себе колющих, режущих предметов, предметов, которые могут быть использованы для причинения увечий, травм, оружия даже зарегистрированного попрошу оставить дома. Кроме того, просил бы не брать с собой большие сумки, рюкзаки, поскольку это также будет вызывать подозрения у сотрудников милиции. Кроме того, хотел бы предупредить, что у нас будут установлены эти четыре металлодетекторные рамки, а вся площадь леерами заграждена. Эти четыре металлодетекторные рамки будут стоять на пересечении Лягина и Адмиральской, две будут стоять на пересечении Советской и Адмиральской, и одна на пересечении Московской улицы и улицы Адмиральская, для того чтобы поток людей был перераспределен равномерно и все могли принять участие в праздновании поэтому хотел бы обратиться ко всем приходите пожалуйста заранее для того чтобы вы могли принять участие в празднике и таким образом площадь ленина и площадь перед монументом 60 80 будет признана территорией безопасности если говорить, кроме того, что будут заходить люди по определенному режиму, во сколько им нужно быть? Поскольку начало праздника окажется в 9 утра, если я не ошибаюсь. Ну, исходя из того, что начало праздника в 9 утра, а мы ожидаем большое количество граждан, поэтому лучше прийти с полвосьмого, максимум с восьми, для того, чтобы спокойно проследовать на территорию и потом принять участие в праздновании. Кроме этого, в городе Николаеве будут позже еще мероприятия. Как будут работать сотрудники милиции там? Сотрудники всего гарнизона милиции будут осуществлять мероприятия, связанные с охраной общественного порядка на территории всего города Николаева, всех лесопарковых зон побережья рек Ингу и рек Южный Бу, Климана, для того, чтобы люди могли встретить праздник достойно, нормально, без нарушения общественного порядка. Кроме того, хотел бы, пользуясь случаем, обратиться ко всем гражданам, если вы владеете какой-либо информацией, либо будете владеть, пожалуйста, обратитесь к работникам милиции, которые находятся поблизости, либо на горячую линию 102. Если вы будете владеть какой-либо информацией, связанной с возможной дестабилизацией ситуации или нарушением общественного порядка. Кроме того, попросил бы вас с пониманием отнестись к тем мерам, которые предпринимает милиция, поскольку у нас у всех одна единая цель. Мы должны однозначно обеспечить безопасность наших граждан. Благодарю за то, что были сегодня в нашей студии. И нагадую, что в прямом эфире мы спикувалась с заступником начальника управления Министерства внутренних справ Украины в Миколаївській области Валерием Кобою.